Привет, друзья! Пока погода позволяет, окончательно расширяю ульи, ставлю медовые рамки, чтобы пчелы развивались, сеяли, чтобы были корма, то что взятка нету, акация цветет, но они носят холодно, не знаю, сколько такая погода продлится. Чтобы накачать много меда, надо, чтобы были перспективные семьи, это сильные семьи. Мы стараемся пасеку не вводить в роевое состояние, загружаем. Если улей входит в роевое состояние, семья не работает. Но если такое и случилось, и улей сроился, это очень даже хорошо. В улье остается, оно хорошо, конечно, ничего хорошего по деревьям лазит, но хорошо, что в улье остается печатный расплод. Молодая матка, которая очень хорошо поднимет семью. Вот, конечно, когда выраивается улей, уже ничего хорошего нету. Потому что улей остается пустым. Все выраивается. А если раз сроился, еще ничего страшного. Главное сделать зачистку, одну матку оставить в улье. Оставить одну матку, потому что улей выраивается и остается жменька пчел. Лучше всего, когда семья работает постоянно. Не входит в роевое состояние. Можно сделать отводок, загрузить улей. Тогда улей не сроится. Забрать лишнее количество пчел, загрузи в улей. Ставим на развитие мед, чтобы пчелам было что кушать. Потому что взятка как основного такого нету. Может, немножко летают, там, когда хорошая погода, что-то носят, ну, может, если хотите тепло, с акации будут носить. Нужны, чтобы у улей были кормовые запасы, чтобы пчелам было что кушать, развиваться. Расплодные рамки ставим посередине, по бокам поставим медные, чтобы они лучше развивались. В лежаках пчелы не очень хорошо в сторону развиваются, вверх лучше. Вверх это естественно их жилье. Ну, матку я искать не буду. Аккуратненько передвину рамочки, аккуратненько. Думаю, ничего с ней не случится. В принципе, мы пчел же не забираем, не делаем отводок. Это если забирать другой улей пчел и делать отводок, тогда матку искать. А если аккуратненько работать, ничего страшного. Вот такая вот рамочка вот, медовая. Мед мы вскрыли, чтобы они выбрали. Пчелы очень экономные, они лишнего есть не будут. То, что они каждую капельку экономят, кормят расплод, а сами не голодают. А сами особо не раскошельствуются. Это когда уже медосбор хороший, тогда они уже сытые, конечно. Тогда они уже более-менее не голодные. Пчел поставим посередине, чтобы они в разные стороны пошли. В будущем, если улей пойдет на рояль, сделаем с него отводок, разгрузим его или поселим какую-то слабую семейку. Хорошо элитных маток завести. Элитные матки, вот мы собираемся выписать егошных, украинскую степную егошина маток. Собираемся выписать. Попробуем. Мы их пробовали, хорошие очень матки степная. Летает на 6 километров, приспособленная к нашему климату. На пасеке хорошо так же, как и большие улики, так и маленькие. С маленького улика, если он пошел на роя или пошел на роя, лучше не допускать в роевое состояние. Но если уже сильная семья развились, то можно и подсилить сильную семью. Корпусной улик сложить расплод, поставить расплод в корпусной улей, подсилив его, он больше пронесет. И маленькие будут работать. Хорошо подсиливать, маленькими улики хорошо подсиливать другие семьи. Меда с них особо не выкачаешь. Тут расплода нет, то поставим ее крайней. Она не раскрытая. Ну что, ставим кормовые рамки. Ставим медово-кормовые рамки. Неизвестно, сколько такая погода продлится. Говорят, до 15-го. А если поставить закрытыми, пчелы очень экономно, его есть не будут. Может, если очень приспичит, а в основном будут обходиться тем, что принесут. Они очень экономные. А так они его переработают. Ставим последнюю рамку. Медово-кормовую. Ну что, друзья, спасибо за внимание, спасибо, что нас смотрите. Ставьте 1000 мед! Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. С вами Пасека есть, до встречи.